Добрый день, дорогие друзья! Вас приветствует канал Бабушка Прикольная. Привет, ребята! Привет всем! Ну что, начинаем опять, или вернее продолжаем. Так, что тут охота за игрушки до начала осталось, что там, ну что-то я не поняла. Тут 33 минуты, что ли, охота за игрушками какая-то. Ладно, итак, Фарморед Фарваре, проект Армата, ребята. Да, сейчас я играю тоже Арморед Фарваре Асаулт. Но, вот эта игра, конечно, уже покруче. Это идет на компьютер, ребята, да, на компьютер. А та идет на Android. Асаулт я имею в виду. Так, что? Так. Ну, долго не будем, наверное, тянуть, а давайте сразу, наверное, пойдем в боец сходим. В принципе, все я здесь рассказала, все здесь показала. Новые танки, которые мне дали, которые я приобрела. Тут кое-что тут, ну, в любом случае, вот такой вот получен набор какой-то. Поздравляем, вы получили специальный набор, входящий в следующий этап. Платиновый закрыть, что-то платиновый ускоритель, что это такое? Платиновый контейнер. Ну давайте закроем. А где их взять-то, алло, гараж? Что-то я не поняла тут. Где их взять-то? Платиновые наборы-то эти. Ну ладно. Так, уберем этого точилу. Так, поставим свою, да, ПТшку. Так, ПТшку. И на ней пока я и пойду воевать, ребята. Так, боевой путь, ангар, шмангар. Так, мы сейчас в ангаре находимся. А в штаб? Как нам в штаб зайти? Так. Ага, вот он штаб. Операция цунами какая-то. Вау, цунами. А можем мы туда сходить? Операция совместного задания для 5 игроков. Вот как? Вот так вот, да? Ну и что, я цунами, я не могу туда сходить? Так, операция прорыв. Свободный регион захватил нефтепередавающий завод. Ну не знаю, ребят, сколько это будет грузиться. Да, потом я все это вам почитаю. Давайте отправимся. Попробуем, по крайней мере, подождем. Так, подождем. Написано, что операция прорыв. Ждем, ребята. Ну что, ребята, вот пошла загрузочка. Пошла, родная. Так, попали с операцией с какой-то. Теперь уже операция у нас метель. Ну, не знаю, что это даст. Итак, опять что-то темно здесь. Так, разведывательный вертолет департамента оценил место крушения и поддержки до прибытия эвакуационной группы. Так, что здесь нам? Так, загрузка. Еще раньше экипажа уже справляется своими обязанностями. Вылет танкистов можно лишь с помощью аптечек. Вот это да. Это крутяк. Так, ну что? Что еще? Что здесь у нас тут еще? Поехали. Так, ага. Операция метель, ребята. Так, 24. Так, НПА сбила разведывательный вертолет департамента. Ага, в общем, основная задача захватить место крушения и уничтожить грузовики. Ну, ясно дело. Поехали тогда. Так, где тут я? Так, ага. 10 секунд еще осталось. Так. Почему-то я первая тут. Не, так не пойдет, друзья. Я как бы мужиков вперед, да. Да, вертолет сбили, мы это знаем. Так, и где он? Давай, алло, гараж. Да ты чё, вау, вот это да, не должно достаться. Ну, поехали тогда, чё? Что-то все вы бабушку... Вот они. Так, есть тут, замочили. Так, вижу. Так, пока я навела, тут уже... Ага, и эту замочили. Так, и эту замочили. Ну, вот видите, какие у нас тут хорошие ребята. Все размочили. Контакт. Так, еще один. Так. Вау, опять замочили. Так, заряжается. Все, вот что-то... Все размочили тут, друзья. Все размочили. Так, все мочат, все размочат. Так, а я что-то езжу как пьяная. Так, ладно. Прям за этим, что там, куда нам ехать-то? Нам далеко ехать, судя по точке, да? По точке далеко нам ехать. Ну, давайте попрем. Так, дополнительные задачи. Так, все, что-то, кто их тут так мочит? Тра-та-та, пулеметом. Что-то я не поняла вообще. Куда нам ехать-то? Давайте по дороге, пока я поеду. Так. Вау, это что такое? Куда это? Грузовики. В них НПА перевозит боеприпасы. Так, где грузовики? Уничтожьте их. Где грузовики? Вау, отлично, давай. Я тут не знаю, где я тут участвую, но, по крайней мере, что-то тут взрывается. Так,
Все, ездю тут, ездю. Не понимаю я, вот, честное слово, пока я не понимаю смысл этой игры. Да, тем более, что ломаем это. Так, все это ломаем. Премся, вау, вот это так, вот это мне нравится. Отлично. Отлично. Я прослежу, чтобы вам заплатили за эти грузовики. Да. Спасибо. Так, спасибо. Что еще тут? Так, захватить место крушения. А где место крушения? Тогда напрямую едем, что ли? Так. Еще ни одного я не подбила, ничего здесь. Не получил подкрепление. Вау. Продержитесь еще немного. Где здесь? Так, где подкрепление? Так. Вот это что ли? Держи. Так, отлично. Контакт. Так, контакт. Отлично. Ну тут ребята сносят. Я что-то не поняла, где, куда по мне стреляют. Вау, вот это да, я тут прозевала. Вижу противника. Так. А вот так вот. Хорошо, взрывают. А еще одного. Так. А вот так Заряжай вот. бронебойный. Бронебойный заряжай, балбес. Так, что такое? Там его не видать. А, вот он. Так, вот он. А вот так вот. Есть, урон есть. Так, ребята, ну меня тоже пошили тут. Пошили. Так, еще Тама. Подкрепление вышло. Вот они. Вот он появился. Но здесь уже... Ребята, так. Стоять. Ничего не вижу я. Вперед. Так, а этого давайте прищурим. Но я там не вижу из-за этих вот. А вот так вот его остановила я, да? Так, есть, подбила. Так, ну-ка. О, свет я потушила. Так, давай, контакт. Вот он. А вот так вот. Бронебойный. Еще мне опять прищучили, что ли? Прищучили, да. Вы хорошо поработали. Так, хорошо поработали. Скоро прибудет. Так, спасательный отряд. Усердие. И это все, что ли? Вау, как быстро все это дело кончилось, да? Победа. Так, ну что тут мне дали-то? Пока ничего я тут не поняла, честно говоря. В этой вот операции «Метель». Так, сейчас загрузится тут все. Так, загрузится. Так, операция «Метель». Ждала очень долго, друзья. Очень долго ждала. Поэтому так, ну что здесь, что-то тут мне дали. Так, ну давайте следующий бой сходим. Так, а или что это? Или предыдущий бой? Хорошо, давайте предыдущий бой тогда сходим. Давай, предыдущий. Так, операция «Гидра». Так. Операция «Прорыв». Не знаю я. Так, ладно, закрываем, ну и в баню. Ничего тут я не поняла, короче говоря. Так, давайте тогда, знаете что? Техника какая-то там уровня у нас тут должна быть. А давайте вот такой бой сходим. Так, может быть на полигон. На полигоне я еще не была, полигона Лабина. Ну-ка, давай посмотрим на полигон, отправимся. Что за полигон? Полигона Лабина. Полностью вы можете испытать вашу технику и поприкрывать стрельбе по разным личным машинам. Ну вот давай попробуем. Да, это вот интересно. Я там еще не была. Полигона Лабина. Тем более, что тут у нас? Так, что, опять тоже грузится, что ли? Полигон, ладно, полигон вы можете испытать. Все, поехали, да, отлично. Так, давайте. Это какая техника у меня? Так, контакт. Так, ага, отлично, друзья. Так, это прикольно. Так. Ты-то видишь, а почему-то я не вижу. В прицеле-то ее нету. А, ребята, вот смотрите, я не вижу ее. Где? Вот. Так. Нет, не вижу я ее. Так, ну давайте доедем. А, цель, ты видишь. Ага, вот. Нет, не вижу, ребят. А, вот он. Господи. Слепа бабка совсем. Слепа. А, это что за точило у меня такой? Ну-ка. Вот так вот, ребята. А что я почему не попадаю? Почему не попадаю? Так. Ага. Так, еще. Так, ребята. Вот зелененьким загорелось, да? Вот так вот. Ну, видите, сколько? Попадание 178, да, ребята? Здесь можно... Так, есть. Ну, это слишком близко, да. Так, хорошо. Попадание 174. Так, попадание 343.
Так, а если сюда попадание 195? Ну это да, это очень... Так, это, ну я все поняла, в принципе, да. Да, ну здесь я Валабина еще не была. Так, отлично. Вот и все, да, это вот и все. Так, и что? Так, готов. А где? Больше нету, что ли, здесь техники? Так, все. Так, так. А вот это вот есть, вот Валабина мы здесь вот. Так, контакт. Так, отлично. Так, так, давай. Ну-ка. 179 попадания. Так, а как тут? Ага. А вот так вот 196. Так, отлично. Потренируемся еще раз. 187. Так. А вот так на ходу. Нормальный ход. Так, а в бочину если. Вот так вот. 186. А что, все сразу? А, вот он. Так. А вот так вот. 197, ребята. Так, прикольно. Так, 167. Так. А как тут, так, ракетами? Так, подожди. Так, отлично. Так, это что у нас? Так, отлично, попадание. Так, это что у нас такое? Так, прикольно. 55, так, 55. Ага, где еще у нас? Так, еще, так, это мы на каком танке-то? Оно все на ПТ. Ага, вот они. Полигон Алабина. В бочину 175, да? Так, слабовато бьет это. 24. Так, а это G, да, у нас? А ну G. А, это дым у нас. Ага, дым у нас. Вот видите, я могу дым даже запускать. Вау, ребята. Так, а это что у нас? Е. Так. Так, это что такое? Так, отлично. Так, отлично. Что я еще здесь могу? Что я... Ну-ка, давайте я на ходу потренируюсь. Так, давай. Отлично. Ребята, отлично. Так. Отлично. Не пробили? В лобовушку. Так, уничтожено. Так, отлично. Так, давайте эту сзади попробуем. Контакт. Так, не заряжено. Попала. На ходу пробую, ребята, на ходу. Оба, промахнулась. Так, отлично. Так, отлично. Видите, как есть, уничтожено. На ходу, ребята, пробую. Вот, ну что поделаешь, так. Так, трубу ломаем, так. Попало? Нет, не попало, ребята, не попало. Вот тут уже, вот, база заканчивается, полигон. Попадание 179, ну плохо, что они не отвечают. Вот. Ага, вот так вот. Так, давай. Вот. Уходим, вот так. Вот, отлично. Ну, еще один выстрел, друзья. И уходим отсюда. Нет, еще пришлось. Аха. Держи. Ну, все, ладно, давайте уйдем отсюда, ладно, его в баню. Так, покинуть бой. Так, все, нажмите в окно, чтобы перейти в ангар. Да, окей, все, в ангар переходим, друзья. Ну, на этом все, наверное. Видите, вот такая арабская ночь у нас. Вот, новый это самый. Один бой мы с вами сыграли. Вот, в следующий раз надо, видите, с 5-го уровня. Там можно восстанавливаться, пока у меня еще нету такого 5-го уровня. Пока у меня только 1-й уровни. Ну, вот, хотя танк вот 4-го уровня есть. Попробовать на них повоевать потом. Ну, это в следующий раз. На этом все, ребята. Итак, мы играли операцию какую-то. Ну, я посмотрю, что за операция нужна. А, север, по-моему, да? Вот, на этом все, ребята. Напоминаю, вы были на канале Бабушка Прикольная. Мы играли Арморед Фарвара. Что там у нас, господи? Проект Армата. На этом все, друзья. Кому понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал Бабушка Прикольная. Всем пока-пока, до новых встреч. Пока, ребята, пока.